Во время Отечественной войны народа Абхазии сванские ополченцы сражались на стороне войск Госсовета Грузии. В Кодорском ущелье ими также было сбито несколько вертолетов, которые совершали гуманитарные полеты в блокадный Творчал. Но самое страшное преступление было совершено ими 14 декабря 1992 года. Над селом Лата ракетой «Земля-воздух» был сбит вертолет, перевозивший из Творчала больных стариков, детей, женщин, в том числе и беременных. В огне заживо сгорело более 80 человек. В сентябре 1993 года, во время последней победной наступательной операции, абхазская армия в Кодорском направлении предоставила свободный коридор для отступающих подразделений агрессора. Тогда наши войска остановились на северной границе села Цабал. Через некоторое время абхазская армия проводит успешную войсковую операцию по освобождению сел Дал и Чхалта от грузинских захватчиков. В 1994 году руководители России, Абхазии и Грузии в Москве подпишут соглашение о прекращении огня и разъединении противоборствующих сил. Согласно этому документу, по решению глав СНГ в зону конфликта вводится контингент миротворческих сил, которые занимают посты по обе стороны реки Ингур и верхней части Кодорского ущелья. За исполнением мандата коллективных сил следили военные наблюдатели миссии ООН. В 2001 году руководство Грузии при участии чеченских боевиков во главе с Гилаевым предпринимает новую военную агрессию с верхней части Кодора. Но усилиями частей абхазской регулярной армии и резервных батальонов грузинские войска были остановлены у села Цабал. Противник, неся большие потери в живой силе, отошел на исходные позиции. С того времени грузины приступают к укреплению оборонительных рубежей и строительству военных городков в Верхнем Кодоре. Однако созданию этой военной инфраструктуры мешало присутствие миротворцев. Поэтому руководство Грузии в одностороннем порядке принимает решение о ликвидации наблюдательных постов и выводе миротворцев из Кодора. Таким образом, в ущелье остались только представители миссии военных наблюдателей ООН. 25 июня 2006 года под предлогом проведения полицейской операции Грузия ввела на территорию Верхнего Кодора подразделения Министерства обороны, внутренних дел, государственной безопасности, Департамента охраны границы и другие специально обученные группы. Общая численность группировки войск в разные периоды составляла от 1500 до 3000 человек. Далее Грузия принимает решение о переименовании Кодорского ущелья в Верхнюю Абхазию с последующей отправкой правительства так называемой Автономной Республики Абхазия в изгнание на постоянное место работы в село Лата. Если вы помните, вначале было множество подозрений, что наше правительство будет плацдармом для военной операции, что Верхняя Абхазия — лишь первый шаг на пути к возвращению Тбилиси всей территории республики. Но президент Грузии Михаил Саакашвили много раз говорил, что, приходя в Верхнюю Абхазию, мы укрепляем нашу дружбу с нашими абхазскими соотечественниками. С вводом грузинской вооруженной группировки преследовались следующие цели: создание плацдарма для нанесения удара на Кодорском оперативном направлении и выход к городу Сухум, захват аэропорта Бабушара, обеспечение условий для успешного продвижения сухопутной группировки войск Грузии на направлении Гал-Сухум, развязывание крупномасштабных боевых действий с целью разгрома вооруженных сил Абхазии, устранение действующего президента и правительства, ликвидации независимости Абхазии путем насильственного присоединения ее к своей территории. Таким образом, Грузия надеялась решить проблему территориальной целостности. Для осуществления этого замысла Тбилиси в Верхнем Кодоре создает объединенный штаб государственной безопасности и штаб временной группировки войск с войсковыми подразделениями. За короткое время сооружается мощная оборонительная полоса в направлениях Квабчара, Чхалта, Омаришара. Система опорных пунктов состояла из дзотов, блиндажей, огневых позиций, минометов и противотанковых средств, что делало практически невозможным подразделениям абхазской армии подойти к переднему краю обороны противника ближе, чем на 200 метров. Это не удалось и не удастся, потому что это наш очаг, мы никому не дадим, умрем и не дадим. Что они умеют в лесу, как находиться, как воевать. Тут ни артиллерии не надо, ничего не надо, просто вот надо таких ребят, которые смогут и до Сухуми добраться, и дальше.
Чтобы затруднить продвижение наших войск, противник также заминировал и подготовил к подрыву мосты и отвесные скалы вдоль дорог. Наличие системы ПВО у противника также затрудняло эффективное использование авиации. Таким образом, созданная в 2008 году в Верхнем Кадоре военная инфраструктура позволяла одновременно размещать и готовить к боевым действиям более 6 тысяч военнослужащих, способных совместно с другими группировками вести активные наступательные операции на направлениях Цабал и Сухум. По решению министра обороны Абхазии Мираба Кишмария еще в октябре 2006 года Генеральным штабом Вооруженных сил республики был разработан план военной операции по освобождению Верхнего Кадора. Она могла начаться при следующих условиях: вывод миротворцев с зоны конфликта, подготовки наступательной операции Грузии против Абхазии, нападение грузинских вооруженных сил на Южную Осетию, создание на территории Кадорского ущелья центров по подготовке террористов с целью проведения террористических актов на территории Абхазии и Российской Федерации, недовольство местных жителей действиями официального Тбилиси. Окончательное решение по предстоящей военной операции принимал президент Абхазии, верховный главнокомандующий вооруженными силами страны Сергей Багапш с последующим утверждением парламентом республики. Пока абхазские военные разрабатывали план операции, уточняли ее мельчайшие детали, высшее политическое руководство страны вело переговоры с международными посредниками для мирного разрешения грузино-абхазского конфликта. Президент Абхазии Сергей Багапш призывал к тому, чтобы Грузия вернулась к выполнению Московского соглашения. Согласно этому документу, грузинские регулярные войска не имели права находиться в Кадорском ущелье. Абхазская сторона отказывалась принимать участие в переговорах непосредственно с Грузией, даже в присутствии международных посредников до выполнения этих условий. К этому времени, при поддержке Америки и других стран, Тбилиси создает хорошо вооруженную боеспособную армию. Абхазские спецслужбы, в том числе армейская разведка, а также информаторы из числа жителей Верхнего Кадора сообщали о том, что в ущелье сосредоточено большое количество грузинских военнослужащих и боевой техники. Сейчас вы видите уникальные видеокадры, как спецгруппа абхазской армейской разведки под командованием Димы Кишмария работает в тылу противника. Это противовоздушные буки стоят там. Да, буки стоят. Буки стоят, и вот эти надо уничтожить на лете. Это с моря, если большие снаряды запустят, нам и пойдут без того. Вот это, тема то, что вот эта равнина видно, да, сзади дома выше, вот это полностью надо исчезнуть. Здесь есть, тогда тоже гвардия, когда стояла, они тоже здесь окопы, эти бомбоубежища, все там. Много высоко, да? Да, трасса контролируется. Трасса там, вот здесь поворот имеет, короче, вот такой. Да, вот. Что на цашу, много. В Генеральном штабе оборонного ведомства республики продолжается разработка плана операций по освобождению Верхнего Кадора. Министр обороны Абхазии генерал-полковник Мираб Кишмария и начальник генштаба генерал-полковник Анатолий Зайцев уточняют детали в случае необходимости проведения войсковой операции. Была поставлена полностью задача штурмовым группам резервных бригад 3, 4, 5, 6, 7. Создана наступательная группировка на направлении при взятии Квапчарского моста, и были разработаны этапы постепенного последовательного введения штурмовых групп. В начале августа 2008 года еще больше накаляется военно-политическая обстановка вокруг Абхазии и Южной Осетии. 7 августа президент Абхазии Сергей Багапш провел совещание членов Совета безопасности республики. Руководители силовых структур доложили главе государства о выполнении его поручений по обеспечению безопасности страны, боевой готовности подразделений вооруженных сил и других силовых структур. На совещании обсуждалась и ситуация в республике Южная Осетия. С 7 на 8 августа 2008 года грузинские вооруженные силы вероломно напали на Южную Осетию. Поздно ночью президент Абхазии Сергей Багапш провел экстренное совещание с членами Совета безопасности республики.
Исходя из сложившейся военно-политической обстановки, руководство Абхазии проводит ряд мероприятий по недопущению военной агрессии Грузии в отношении Абхазии и готовит войска к проведению военной операции по освобождению Верхнего Кодора. В соответствии с решением Совбеза Республики от 8 августа ряд подразделений восточной группы войск Минобороны Абхазии в составе бронетанковых и артиллерийских частей с вооружением, а также военнослужащие батальона морской пехоты с боевой выкладкой выдвинулось к западной границе Грузии. Однако Московское соглашение запрещало нахождение тяжелого вооружения в зоне безопасности. В связи с этим состоялась встреча министра обороны Абхазии Мираба Кишмария с командующим КСПМ СНГ Сергеем Чабаном. После ее завершения президент Абхазии заявил журналистам: мы сегодня подняли наши вооруженные силы частично и выдвигаемся в сторону грузинской границы. Сейчас ведем диалоги с миротворцами, стараемся сделать так, чтобы и миротворцы выполнили свою миссию, поскольку мы никогда не нарушали взятых на себя обязательств. И тем не менее, в зависимости от того, какова будет складываться ситуация в Южной Осетии, мы свое движение не остановим и будем двигаться в сторону грузинской границы. Почему? Потому что сегодня Южная Осетия, завтра Абхазия. Если дальнейшее продвижение силовых структур Абхазии будет продолжаться в направлении Гали, это будет считаться нарушением Московского соглашения. Принято было решение главнокомандующим Сергеем Багапш о выдвижении войск в направлении Гал. Мною был отдан приказ командующим ВГВ. Но в связи с тем, что здесь это зона ограничений, мы не можем, как грузинская сторона, себя вести, принято решение пока остановиться в зоне ограничений и ждем дальнейших указаний главнокомандующего. 8 августа в Генеральном штабе Вооруженных сил Абхазии шла напряженная работа. Необходимо было утвердить решение министра обороны республики на проведение наступательной операции. После детальной разработки плана начальник Генштаба доложил министру обороны о принятом решении. Товарищ министр обороны, на 23 часа 8 августа группировка противника в Верхнем Кодоре составляет 1-й и 2-й батальон 5-й отдельной мотострелковой бригады Вооруженных сил Грузии общей численностью 1200 человек, а также силы Министерства внутренних дел. Предположительно 4-4,5 тысячи человек. Оружие и боеприпасы заложены на 6 тысяч человек. В настоящее время идет отмобилизование батальонов 2-й бригады в Синаки. Предполагаю, что они будут выдвинуты на усиление этой группировки. Оборонительные рубежи построены 3 оборонительных рубежа. Все они, перед ними минные поля с плотностью не ниже единицы. Мост через реку заминирован. Также уже в течение года не изменилось, заложено до полутонны взрывчатых веществ в скалу. То есть при наступлении по прямому направлению через мост вполне возможен подрыв моста и взрыв скалы, что существенно затруднит выдвижение наших наступающих войск. Доложите по обеспечению, инженерному обеспечению. Инженерное обеспечение войск предлагаю осуществить по следующим разделам. Инженерное разграждение минно-взрывных и невзрывных заграждений. Для этого нами, в соответствии с вашим приказом, отмобилизованы 2 роты инженерно-саперного батальона, которые находятся в этом районе, имеют все необходимые средства для проведения разминирования. Далее предлагаю танками, прямой наводкой, стрелять предварительно осколочными снарядами перед каждым рубежам по минным полям. Этим самым они будут детонировать и обеспечить проход наших войск. Выдвижение по маршрутам войск, соответственно, нами отмобилизованы автотранспортные предприятия, которые в настоящее время выполняют свою задачу. 9 августа в Западной Грузии у границ Абхазии активизировалась разведывательная деятельность спецслужб Грузии. Уточнялись маршруты выдвижения наших войск, степень готовности оборонительного рубежа вооруженных сил по правому берегу реки Ингур. Группировка грузинских войск в Верхнем Кодоре проводила мероприятия по подготовке наступления в направлении Квабчара, Лата, Цабал, Мачара.
Президент Абхазии, верховный главнокомандующий вооруженных сил Сергей Багапш утверждает решение министра обороны на проведение наступательной операции на Кадорском оперативном направлении. Этим решением предполагалось провести частичное отмобилизование частей и подразделений вооруженных сил, а также оперативное развертывание восточной группы войск. 10 августа по приказу начальника Генерального штаба вооруженных сил Абхазии группа бойцов отдельного горно-стрелкового батальона провела разведку местности в Верхнем Кадоре. В этом бою противник сдал первый оборонительный рубеж, неся потери в живой силе. В результате боевых действий 3 военнослужащих абхазской армии были ранены. С каждым часом нарастала напряженность. Статс-секретарь замминистра обороны Гарри Купалба связывается с заместителем спецпредставителя Генсека ООН Ива Петровым и предупреждает его о готовящейся военной операции в Верхнем Кадоре. Господин Иво, в связи с осложнением военно-политической обстановки вокруг Абхазии, в частности в Кадорском ущелье, принято решение руководством страны предупредить вас о том, что необходимо с этой зоны вывести военных наблюдателей. Я думаю, что вам этот вопрос надо решить в течение до 14 часов сегодня. 9 августа был разработан план о высадке авианаводчика на хребте Ачамхара. Определил координаты, свои, координаты противника, установил связь с авиационной базой нашей, и потом установил связь с начальником объединенной группировки войск. Вот. Далее, производил обзор местности, снятие координат по целям, доклады и выполнял задачи, которые мне были поставлены. В тот же день был нанесен первый авиационный удар по опорным пунктам противника в селах Квапчара, Чхалта, Буцгур, а также объединенному штабу силовой группировки в селе Ажара. В это время в Сухумскую бухту входит большой десантный корабль с личным составом полковой тактической группы десанта штурмового полка. Одновременно в аэропорту Бабушара начинается прием транспортных самолетов Ил-76 с личным составом десантных войск. Для руководства действиями российских миротворцев в Абхазию прибывает оперативная группа Генштаба Вооруженных сил России. Начальником Генштаба Абхазской армии проводится работа по координации взаимодействия с командованием КСПМ СНГ. Главный командный пункт министра обороны Абхазии развернут в селе Цабал. С целью избежания жертв во время боевых действий среди мирного населения Верхнего Кадора, министр обороны Мираб Ишмария обратился к ним по абхазскому телевидению с просьбой не оказывать вооруженного сопротивления. За последние сутки подразделения вооруженных сил Республики Абхазия блокировали все пути возможного подхода в Кадорское ущелье и выхода из него, чтобы не допустить увеличения военной группировки противника. По нашим данным, большая часть мирного населения Верхнего Кадора вышла из ущелья. Хочу обратиться к тем, кто остался, а также к грузинским военнослужащим, воспользоваться предоставленной возможностью покинуть ущелье. Если грузинские военные не воспользуются этой возможностью, то вынуждены будут применить силу. Кадорское ущелье является частью Республики Абхазия, и мы предпримем все необходимые меры по распространению на этой территории юрисдикции Абхазии. Гарри Купалба по телефонной связи обратился к жителям села Ажара с той же просьбой.
Тенгиз, я почему тебе звоню? Нами принято решение по проведении в этой части, верхней части Кадорского ущелья, войсковой операции. Сегодня, вот начиная с 9 августа до 11 августа, мы вам даем возможность выйти. Я тебе еще раз перезвоню. Я позвоню еще и другим. В связи со складывающейся военно-политической ситуацией в те тревожные августовские дни президент Абхазии Сергей Багапш обратился к народу страны. Уважаемые соотечественники, я обращаюсь к вам в связи с последними событиями. Вы знаете, какая тяжелейшая ситуация сложилась в Южной Осетии в результате новой агрессии Грузии против наших братьев. Своими бесчеловечными, варварскими действиями грузинская армия осуществляет геноцид народа Южной Осетии, сравняв с лицом земли столицу Цхинвал, полностью уничтожив многие осетинские села. Лидеры Грузии обнажили свое звериное лико. Все эти дни я нахожусь на постоянной связи с президентом Эдуардом Кокойты. Стремительно развивающаяся обстановка требует от нас координации действий. Поэтому, как вы знаете, Совет Безопасности страны работает в безостановочном режиме. В соответствии с имеющимися договоренностями Абхазия предприняла ряд мер дипломатического и военного характера. Было принято решение о вводе в зону ограничения вооружений подразделений абхазской армии. На фоне событий в Южной Осетии резко обострилась ситуация в верхней части Кадорского ущелья. За последние дни в этом регионе грузинские вооруженные силы вдвое увеличили свой контингент. В ущелье была введена тяжелая боевая техника и артиллерийские установки залпового огня. Такое развитие событий требовало от меня экстренных действий, поэтому мы ускорили проведение мероприятий военного характера, которые планировали раньше. Вы знаете о твердой позиции абхазского руководства по Кадорскому ущелью. В течение 2 лет мы призывали участников мирного процесса воздействовать на Грузию с тем, чтобы она вывела свои подразделения, которые находятся в верхней части Кадорского ущелья, в нарушении Московского соглашения о прекращении огня. На многочисленных моих встречах с дипломатами Соединенных Штатов Америки, Германии, послами стран Евросоюза мы настоятельно требовали содействовать выполнению всех имеющихся с грузинской стороной договоренностей. Это прежде всего касалось Кадорского ущелья и заключения с Грузией соглашения о невозобновлении военных действий. Как видите, наши призывы решать вопросы мирными средствами не имели успеха, несмотря на то, что Совет Безопасности ООН неоднократно требовал от Грузии выполнения Московского соглашения. Официальный Тбилиси продолжал игнорировать эти призывы. Мы всегда подтверждали свое намерение освободить ущелье от незаконно находящихся в нем грузинских военных и марионеточных структур. И в то же время упорно искали пути мирного разрешения этой проблемы, предлагали различные компромиссные решения. Однако последние события в Южной Осетии и провокации с грузинской стороны в зоне ответственности миротворческих сил, а также характер реакции на юго-осетинскую катастрофу европейских и западных стран, их откровенная прогрузинская позиция в оценке событий убедили нас в том, что политика двойных стандартов может обернуться для абхазского народа и государства новой трагедией. Мы убедились в том, что в этой обстановке мирный диалог не может иметь положительного эффекта. Исходя из этого, мною принято решение о начале военной фазы разрешения Кадорской проблемы. Вторые сутки наша авиация и артиллерия наносят удары по местам дислокации грузинских подразделений. В связи с военными провокациями, имевшими место накануне ночью в зоне безопасности, обстрелом абхазских постов с грузинской стороны, было принято решение о вводе подразделения абхазской армии в Гальский район в зону ответственности коллективных миротворческих сил. Обо всех наших действиях были предупреждены
и командование миротворческими силами, и миссия ООН. При полном понимании того, что это является нарушением Московского соглашения, мы, тем не менее, приняли такое решение, поскольку другого выхода нам никто не оставил. Я еще раз повторяю, что наши действия абсолютно обоснованы, они направлены на обеспечение безопасности народа Абхазского государства. Мною подписан указ о частичной мобилизации и введении военного положения на части территории Абхазии. Парламент республики одобрил данное решение, и сейчас проводятся необходимые организационно-мобилизационные работы. В этой обстановке я призываю к сохранению спокойствия, бдительности и заверяю, что руководство Абхазии, вооруженные силы страны сделают все необходимое для вашей защиты, для обеспечения требований Конституции Республики Абхазия. 10 августа приказом министра обороны Абхазии Мираба Кишмаря выработана тактика по подготовке к боевым действиям. Общее управление действиями войск возлагалось на Генеральный штаб. Создаются передовые пункты управления. Старшим по Галскому направлению был назначен замминистра обороны полковник Александр Павлушко. По Кадорскому первый заместитель министра обороны, командующий сухопутными войсками генерал-майор Закан Нанба. Генеральный штаб Абхазской армии приступает к выработке решения наступательной операции на Кадорском направлении. Войска приведены в полную боевую готовность. В целях недопущения грузинской агрессии на Галском и Тхорчалском направлениях, а также для обеспечения действий, поддерживающих миротворческие силы подразделения Северокавказского военного округа, части восточной группы войск вышли в район Сида и заняли оборону Саберьо, Дихазурга, Гал, Ганахлеба и вокруг Ингурской электростанции. 75-й, 75-й, 23-й прием. 75-й. Запиши координаты. Удар армейской авиации по командному пункту Ажара. Довожу координаты. X47 74 200. X47 74 200. Y77 12 500. Y77 12 500. Как понял? Вас понял. С 12 часов дня абхазская авиация наносит ракетно-бомбовые удары по опорным пунктам противника в районе Квабчара, Чхалта, Ажара, Левий, Генцвиш, а также полевому аэродрому противника. 11 августа, несмотря на нанесенные авиационные удары, в Верхнем Кадоре продолжала сохраняться вражеская группа войск, однако к исходу суток наметился их отход. Все виды разведки сработали на 5 баллов. Особенно можно подчеркнуть работу радиотехнической разведки. По факту мы отслеживали, знали все, что происходило в Верхнем Кадоре, буквально поминутно. Все перемещения, передвижения, распоряжения, которые были отданы руководством группировки в Верхнем Кадоре, доходило до начальника генерального штаба. На этот период было поставлено под ружье 5113 человек и 117 единиц военной техники. Утром было реализовано решение министра обороны Абхазии на проведение наступательной операции на Кадорском оперативном направлении от 10 августа 2008 года. Товарищ главнокомандующий, получил информацию от командного пункта министра обороны. Личный состав сосредоточен в районах, артиллерия на огневых позициях, авиация готова к нанесению ударов по объектам противника. Решите приступить к выполнению боевой задачи. Есть, приступаем. Вместе с штурмовой авиацией упреждающие удары по укрепрайонам противника наносили артиллерия и реактивные установки залпового огня «Град». В соответствии с решением министра обороны в район боевых действий были стянуты необходимое количество артиллерийских подразделений, а также в Гальском направлении.
На передних оборонительных рубежах противника боевые задачи выполняли специальные десантно-штурмовые группы. На восточном направлении полковая тактическая группа десантно-штурмового батальона Северокавказского военного округа с личным составом антитеррористического центра МВД Абхазии в целях недопущения наступательных действий грузинских войск на Галском направлении блокировала подразделение специального назначения МВД Грузии и разоружила вторую пехотную бригаду Минобороны Грузии в городе Сенаки. 12 августа штабы и подразделения военной группировки Грузии в Кадорском ущелье под постоянным воздействием авиации и артиллерии в течение ночи отходили через перевалы в Грузию. Бросайте все и уходите. Передай второму посту. Уходите. Ты понял, Мапарице? Отвечай. Что бросать? Бросай все к чертовой матери. Убирайтесь оттуда. Уничтожьте все и выбирайтесь. 12 августа 2006 года вечером передовые подразделения абхазских войск вышли к подножию горных перевалов, тем самым выполнили задачу наступательной операции на Кадорском оперативном направлении. 18 я 23. Вас понял. Докладываю главнокомандующему. Товарищ главнокомандующий, докладывает начальник генерального штаба генерал-полковник Зайцев. 19 часов 6 минут получил информацию от министра обороны. Войска Республики Абхазия вышли на государственную границу. Задачу выполнили. Есть прибыть к вам. Непосредственное командование всей Кадорской и Восточной операции осуществлял министр обороны Абхазии генерал-полковник Мираб Кишмария. Прямое первый заместитель министра обороны, командующий сухопутными войсками генерал-майор Закананба. Общее руководство боевыми действиями осуществлял начальник генштаба Абхазской армии генерал-полковник Анатолий Зайцев. В результате проведения Кадорской военной операции погиб один военнослужащий Абхазской армии, 7 были ранены. Так называемое марионеточное правительство Абхазии. Его больше нет. Где оно находится, никто не знает. Надо спросить у Саакашвили. Вот вывеска этого правительства. А что еще там нашли? Но это еще не самое интересное. Самое интересное, наверное, кто разбирается в английском, поймет, что здесь написано. Да? Слово НАТО читается очень легко. Информационный центр НАТО. Информационный центр НАТО там существовал. Я даже больше вам скажу. Куча материалов, где есть натовские логотипы, куча материалов есть, где просто НАТО есть с подписями, где здесь представители стран НАТО, значит, видимо, дарили и так далее. Всевозможно есть. Да, конечно, конечно. Даже есть бутылка пива Славутич с Украины, где написано «Для наших лучших друзей». Да, видимо, специальная серия была. Была специальная серия для наших лучших друзей. Сейчас там водружен самый красивый в мире флаг, и я думаю, что он там навечно. После освобождения Верхнего Кадора в ущелье прибыл президент Абхазии Сергей Багапш. По приезду главой государства совместно с руководством Министерства обороны в селе Ажара было проведено совещание. Верхняя часть Кадорского ущелья
о которой последние годы было очень много разговоров, споров. Она находится под юрисдикцией Республики Абхазия. И мы начинаем наводить здесь мирную жизнь, приступать к мирной жизни. Буквально на днях будут назначены руководители администрации, силовые структуры здесь, для того, чтобы сохранить здесь дисциплину, сохранить порядок и жить по законам и конституции нашей республики. Сегодня, благодаря нашим вооруженным силам, ребятам нашим, решена проблема в военном плане. Теперь нужно устанавливать нормальную человеческую жизнь. И мы к этому приступим в ближайшее время. Какова ситуация сейчас в Кадорском ущелье? Нормальным, обычным состоянием занимаемся. Прочесываем районы, которые мы не успели. Остальное так, никаких таких не наблюдается. Никаких формирований не обнаружено, мелких Нет, не каких-то обнаружено. группировок. А сейчас контролируется вся территория Кадорского ущелья? Вся территория контролируется Абхазской армией. Мират Борисович, создаются ли комендатуры? Да, главнокомандующий был сейчас вот полчаса назад, дал приказ о создании комендатуры тех структур, которые с нашей военной стороны полагаются. В настоящее время проводим частичные мероприятия по зачистке местности. Итак, вместе с тем мы сейчас устанавливаем блокпосты в населенных пунктах, формируем заставы и так будем продолжать, пока мы все это под контроль не возьмем. А из местных жителей с кем-то вы встречались? Встречался потихоньку, местное население уже начинает выходить к нам. В Верхнем Кадоре был обнаружен большой арсенал вооружений, боеприпасов, техники, а также имущества и продовольствия иностранного производства. М-16. А это что такое? Это тоже их? Ну это лопата. Все забрали. Тоже американская? Сами-то все забрали, нет? А это что такое? Фляжка. Фляжка тоже есть? Тоже есть, не американская? Да. Взяли, все сожгли. В северо-восточной части села Чхалта на самом возвышенном месте была расположена артиллерийская база грузинской армии. Только в одном месте было складировано 1200 артиллерийских снарядов. Смотрите, пожалуйста, это выстрелы в Кадорское ущелье, наше направление.
Ну это по-английски написано 30. Советская армия, российская и армия. Здесь выпуск не российский. Не российский, вот смотри. Это все выпуск. Это не российский. Она здесь. С ними, когда будем встречаться, будем говорить. Тогда в чем заключался... Мы получили информацию о том, что противник на территории Верхнего Кадора переместил бы какое-то количество тяжелого вооружения. Мы информировали миссию Организации Объединенных Наций, которая дислоцирована в Сухуми, о таком нарушении. Но миссия вроде бы проводила работу, и в конечном итоге нам сказали, что они ничего не обнаружили. Вот мы сегодня вам демонстрируем, как раз вот здесь в данном случае одна гаубица, а их здесь целая батарея, потом повыше мы вам покажем, и огромное количество боеприпасов. Здесь, на возвышенности, было установлено 6 боевых расчетов артиллерийских орудий, стволы которых были направлены в сторону нижней части Кодорского ущелья, в места дислокации подразделений наших войск. По словам абхазских военных специалистов, этими установками противники намеревались нанести точечные удары по военнослужащим Министерства обороны Республики. Полностью готовы к применению орудия. Только боеприпасы и вперед. На этой базе абхазские военные нашли и другие склады, где хранилось большое количество боеприпасов. Подразделения грузинской армии, находившиеся в Верхнем Кадоре, были оснащены всем необходимым арсеналом для ведения боевых наступательных операций в горной местности. На вооружении у них имелись также переносные зенитно-ракетные комплексы. Военные боеприпасы хранились не только на базах. Жилые дома были превращены в склады для вооружения. Все они были заминированы. С 9 августа спецподразделения российских войск с подразделениями МВД Абхазии в Зугдидском и Синакском районах проводили военную операцию по принуждению Грузии к миру. В ходе ее реализации, так же как и в Кадорском ущелье, было изъято большое количество боеприпасов и стрелкового оружия американского, украинского производства, а также несколько военных карт грузинской армии. В ходе проведения операции по принуждению Грузии к миру в одной из боевых частей Грузии были обнаружены боевые документы. Вот эти как раз боевые документы я хотел бы вам сегодня продемонстрировать. Перед вами рабочая карта командира бригады, на которой отражены все элементы боевого порядка, показаны задачи, показаны рубежи, к какому времени выйти на какой рубеж. И конечная задача первого дня операции. К первому дню операции, к исходу дня, планировалось выйти на рубеж Сухуми. На данной карте подробно показана последовательность выполнения данной задачи. Показан сосед справа. Справа должна была наступать 5-я пехотная бригада. Кроме этой карты у нас имеются документы. Это приказ на операцию, боевое распоряжение, еще один приказ на операцию другому подразделению. И имеется подробная характеристика всего района боевых действий. Кроме этого, мы имеем документы, которые говорят о том, что сведения, полученные самолетами-разведчиками, то есть беспилотными самолетами-разведчиками, они были размножены и выданы командирам для ориентации в ходе выполнения задач. Вот показаны переправы, мосты через реку Ингури, мосты через другие переправы и реки. Количество экземпляров такое, которое обеспечивает данными материалами всех командиров, которые состоят по штату в данных подразделениях. Кроме этого, на отдельных схемах показана детализация порядка действий подразделений. Показаны места размещения миротворческих постов. На данной схеме, вот видите, показаны все миротворческие посты коллективных сил по поддержанию мира в зоне конфликта Абхазия-Грузия.